Приказом главного управления национальной полиции No26 по личному составу призначити капитана полиции Карпча Евгения Володимировича, виконую обов'язку, начальника відділення полиции No2, Камючистку віддела полиции главного управления национальной полиции Полтавской области, начальник головного управления полковник Б. Євгеній Володимирович до того, как возглавил подразделение в нашем городе Комсомольске. Работал руководителем в разных подразделениях нашей области, начальником. До этого возглавлял последнее место руководства, это был город Решетиловка. До этого возглавлял и Харольское отделение полиции. До этого он работал на разных должностях, не только нашей области, и государства, на разных должностях, и участковыми инспектором милиции, и на оперативных службах. Цели, которые на сегодняшний день, это и по переходу и полиции и задачи, которые ставят под нами и мэрия города, и прокуратура, естественно, по доказательной базе ему понятны. После этого он уже сегодняшнего дня начнет выполнять свои обязанности на своем рабочем месте. Предыдущий руководитель вместе с заместителем перешел работать на другие должности Министерства внутренних дел связано с работой в экономической сфере, поэтому нет здесь никаких подвохов. Добрый день, все присутствующие. Все прекрасно понимают, что какие прошли перемены в нашей милиции, переход в полицию. Ну, функции остались те же самые. Самое главное – это безопасность города, безопасность жителей города, исполнение функциональных своих обязанностей. Я убедительно прошу личный состав поддержать меня в этом направлении работы, потому что основная цель у нас осталась, что это недопущение преступлений и безопасность людей, которые проживают на территории нашего обслуживания. Самое главное – это доверие граждан, чтобы люди нам доверяли, понимали, шли к нам, а не шли куда-то выше, жаловались и говорили, что полиция не работает. Мы должны работать в одном направлении, четко, ясно и понятно. Наша главная задача – это обеспечить охрану общественного порядка в городе, обеспечить нормальное функционирование жизнедеятельности для наших граждан а также это борьба с преступностью. Все максимально то, что касается и тех задач, которые перед нами ставят руководители главного управления, также глава национальной полиции, мы в состоянии готовы обеспечить и обеспечим все необходимое для безопасности в нашем городе. Я также надеюсь на полную взаимодействие с органами местного самоуправления, с мэрией. Также прошу вас, общественности, средства массовой информации, не быть в стороне, а участвовать во всех процессах, помогать полиции в настоящее время. Могу сказать, что самой полиции очень тяжело, а без народа мы никто. Ну, я хочу сказать, что со стороны руководства города будет полная поддержка действий полиции, в том числе поддержка касающаяся материально-технической базы в прошлом году. Мы при содействии городского совета установили 23 камеры видеонаблюдения по городу. В этом году мы также закладываем средства для того, чтобы увеличить количество камер. И в прошлом году, напомню, тоже вот, при нашем содействии, при поддержке благотворительного фонда Полтавского горнопотепленного кабината выполнен был капитальный ремонт, кроме следственного как он называется. В цьому році також плануємо допомогти в опросії ремонту електропроводки. Зараз в країні буваються такі значні реформи, як в системі правохоронних органів, так і в судові розпочалися. Тому я вважаю, що з призначенням Євгенія Володимировича на цю посаду наш рівень взаємодії буде постійно зростати. І ми разом будемо працювати над тим, що рівень безпеки мешканців міста Комсломорська постійно буде накратися доверху. Сподіваюся, що наші вимоги до стану досудового слідства, до оперативної роботи будуть виконуватися. Я впевнений в тому, що надаємо порозуміння з новим керівником, тому вважаю, що в найближчий час будуть позитивні порушення в крайній бік у нашій спільній роботі.